कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद बोल हरि कृष्ण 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 हरि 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 राम हरि राम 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 बोल हरि कृष्ण First, I am offering my unlimited obeisances to my spiritual master, Nitalila Prabhishnam Vishnu Padashtu Darsata Sri, Sri Srimad Bhakti Sri Rup Siddhanti Goswami Maharaj. After same obeisances to offering my Sikhya Gurudev Nitalila Prabhishnam Vishnu Padashtu Darsata Sri, Sri Srimad Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami Maharaj and all Vaishnav and all Vaishnavis. Now you are situated in Govardhan and today is the very, very auspicious day. Today is the Bhakti Vedanta Srila Vaman Goswami Maharaj and Bhakti Vedanta Srila Tivikram Goswami Maharaj. Today is the both person, today is the disappearance day. Okay? Today is the both disappearance day. So today is the very auspicious day also and very inauspicious day also. Why the auspicious day? So you are always telling Nitalila, you know, they're telling Biraha Mahotsav. You know, this is the not only Utsav, this tell you at a Mahotsav, big festival. Well, why? You are telling the today is the very big festival, but ordinary person, they are huge. What they are huge? Oh, somebody die, you know. But our spiritual life, you are not huge, die. You are telling Nitalila Prabhishta, meaning they're entering in the eternal pastime. You know, they're entering the eternal pastime, they are entering. So, well, you can saw this material while somebody will die, you know, they will die, but this is very sadness, but our spiritual life is very happiness. Why? Where they are went? They are went to their eternal pastime. They are entering the eternal pastime. They are entering. Yeah. So they are telling Utsav. Why they are big, very festival? Look, one Manjari, you know, he's the coming from Golok Vrindavan, this material world. And unlimited people, you know, they are preaching. They are preaching. Yeah, okay. There is a preaching. They are the preaching and unlimited people, they are coming, okay, they are coming to Krishna consciousness, you know, their consciousness. So they are, you know, gave to bhakti to all jiva, and when they are returned this Goloka Vrindavan, they are Radha Krishna and Mahaprabhu, they are becoming so happy. Why? This jiva, you know, he brings to the spiritual life, this jiva, he brings to the spiritual life. So they are very happy. Oh yeah, this Goloka Vrindavan. So you are huge. This is the Mahotsav. But another way is the very sorrowness. Why they are left to us. Now when the association of Vaishnavas, you are listening to Harikatha, you know, without Vaishnava associates, you cannot listen to Harikatha. So association of Vaishnavas, when they are left, so you are material person, they are become very, very unhappy. So you are one way is happy, another way also very unhappy. This sound not coming yet. Слышно? Прежде всего, я предлагаю поклоны моему духовному учителю. Бесконечно поклоны моему духовному учителю. Нитилила Прабхишна Ом Вишнупада Штудрашата Шри Шримад Бхакти Шри Рупа Сиддханта Госвами Махараджа. Затем такие же поклоны предлагаю моему Шикша Духовному Учителю. Нитилила Прабхишна Ом Вишнупада Штудрашата Шри Шримад Бхакти Сиддханта Шри Нарайана Госвами Махараджа. Всем вайшнавам и вайшнаве. Мы сейчас находимся на Говардхане. Сегодня очень благоприятный день. День ухода двух вайшнавов Шрила Бхакти Сиддханты Вамана Госвами Махараджа и Шрила Бхакти Сиддханты Тривикрама Госвами Махараджа.
С одной стороны, это благоприятный день, поскольку это день, связанный со святыми людьми, с вайшнавами, со святыми личностями. А с другой стороны, это неблагоприятный день, потому что сегодня оба этих вайшнава, и Шрила Бхактивиданта Вамана Госвами Махарадж, и Шрила Бхактивиданта Тривикрама Госвами Махарадж покинули этот мир. Поэтому это одновременно и счастливый день, и благословенный день, и также неблагоприятный день, день, окрашенный грустью, скорбью. Когда мы говорим о днях ухода вайшнавов, какое слово мы используем? Вираха махотцева. Вираха – разлука, маха – утцева. Маха – большой, утцева – праздник. Мы не используем просто слово утцев – праздник. Мы не говорим вираха утцев. Мы говорим вираха махотцев, то есть маха утцев – большой праздник, большой фестиваль. Почему? Потому что есть разница огромная между обычными людьми и между вайшнавами. Когда обычные люди умирают, что про них говорят? Они умерли. Но как мы говорим про вайшнавов? Мы говорим «нитя лила правишна», то есть они правишна, они вошли в нитя лилу, вечные игры Господа. Поэтому вайшнавы отличаются от обычных людей, они не умирают, они входят в нитя лилу, вечные игры Господа. Когда в материальном мире кто-то умирает, это всегда день скорби, это день грусти. Но в духовной жизни это также день радости. Почему? Потому что вайшнав, как мы ранее обсудили, входит в вечные игры Господа. И божественная чита Рада Кришна Махапрабху очень радуется тому, что их спутник возвращается к ним в духовный мир. Ведь вайшнавы не сходят сюда с Голоки Вриндавана. У них там духовная форма манджари, вечных служанок Шримати Радарани. Сюда они приходят как вайшнавы и проповедуют нам, помогают нам вступить на путь духовности. Соприкоснуться с сознанием Кришны, обрести бхакти, обрести преданное служение Господу. И благодаря этому мы можем также обрести возможность попасть в духовный мир. Поэтому, когда спутница Шримати Радарани, ее манджари, выполняют такое большое, такое великое служение, нисходят в этот материальный мир, помогают душам, таким как мы, соприкоснуться с духовностью, обрести бхакти, преданное служение Господу, а затем эти манджари возвращаются в духовный мир, то божественная чита Рада Кришна Махапрабху очень радуется такому большому служению, такой великой помощи душам в виде помощи встать на путь духовности. Поэтому день разлуки также называется Махотцем, то есть великий фестиваль, великий праздник, потому что спутница Шримати Радарани после проповеди в материальном мире возвращается в духовную обитель. Но также это день грусти. Почему? Потому что когда вайшнавы оставляют нас, мы не можем слушать харикатху от них, повествование о Господе. Поэтому с одной стороны это Маха Утсав, это великий праздник, а с другой стороны это день грусти, день разлуки для нас, вайшнавы, потому что мы больше не можем слышать их повествование о Господе. So today is the, you know, Bhaktivedanta Bhavan Goswami Maharaj, Bhaktivedanta Tivikram Goswami Maharaj, they are both is the today is the disappearance day, you know. So also here Giriraj Govardhan, you also following the centennial of Bhaktivedanta Bhavan Goswami and Bhaktivedanta Narayana Goswami. You are also 3 days you are trying following this centennial. Yeah. So today you are here. So much glory of Sri Bhavan Goswami Maharaj, you know, so much glory. So this Bhavan Goswami Maharaj, he is the, took birth here, this is the Purva Bengal. Yeah. What is this Purva Bengal? This Purva Bengal is such a place where Sri Chaitanya Mahaprabhu himself went. And they are also telling when Mahaprabhu left this world, there was a river, this name is the Padma, telling, oh Padma, my prem, I keep you, and after coming one very great personality, this prem you can give to him. Then he asking how can understand he the that person. Well, when only this lotus feet touched your water, then you try to what? This is the upanna. Increase your water, so you are understand. This is the Narottama Das Thakur. But when Narottama Das Thakur came, when he touched this water. This water became boiling, you know, boiling. At that time coming some wind. He touched this foam and which way go this wind, you know, that side to mostly Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada disciple, he mostly came that side, you know. So he's the one place is the Khulna. He that took bath is the Khulna.
but his father and mother is the disciple of Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada. Yeah, is the disciple of Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada, you know. So that meaning when you are do bhajan, when you are to birth this material world, when associates from Vaishnavas, then when you understand glory of Krishna, that is the human, then you try to start to bhajan. But when he om of a mother, that time he doing bhajan. Yeah. When some child om of this mother, when this mother eating some prasad, he also eat this prasad. And when his father listening harikatha, he also om of mother listening harikatha. When he doing pranam to deity, why this mother is the inside, he also doing pranam. So all limbs of bhakti, limbs of bhakti, when so devotees, you know, devotees and was the om of bhakti, he also doing bhajan. Yeah, and they are listening Prabhupada harikatha, also they are listening. That meaning he is not ordinary person. So when this father, mother came to Navadi Parikma, when that very small age, you know, 11 age, he also came with the, this father and mother. But when coming with Devananda Gaudiya Math, when this father and mother want to return, but he don't want to return, you know, that time he the go and he the one hidden place, he the hiding the hidden place. His mother and father, they are searching, where is he? Then they are cannot searching. Then they are coming and tell to, oh, Prabhupada, oh, that name is Santosh, you know. This is the name is Santosh. Santosh, he does not want to go, you know. The Prabhupada, okay, if he did not want to go, he can stay in the temple. Yeah, he can stay in the temple. Yeah, and at that time, Mayapur, you know, Mayapur. He can stay in the temple, I can admit to him. There one school, I can, you know, admit to him. So when the admit to him, when it's a childhood, like this in Narad, he telling, this own experience to, this is the Vyasdev, how I have become one day great devotee. He also like this, you know, only you are doing service of a Vaishnavas, mercy of a Vaishnavas. Only today now I am very great Vaishnava, only mercy of a Vaishnavas. Like this Bhavan Goswami Maharaj, when the childhood, when the small boy, he also doing so many service to Prabhupada and Prabhupada disciple. When they are to prasad, they gave asana, he gave, this is the banana leaf, and gave some chili, some lemon, some salt, he gave this plate. And when all Vaishnava took prasad, he also cleaning that place. And he telling, and when, you know, before have you know, good situation where that would toilet, he also cleaning this toilet, also cleaning, so cleaning this cloth. And he Prabhupada house, he is cleaning the Prabhupada house. This way, you know, he doing so much service of a Vaishnavas, so much service of Vaishnavas. So when some Vaishnava, they are mercy, easily your heart coming to bhakti. Easily bhakti is the coming your heart. So like this Bhavana Goswami Maharaj telling, so I am now such a, you know, I am Vaishnavas, now the following bhakti only mercy of Vaishnavas. Without service of a Vaishnavas, you cannot attain anything. So his life is the completely Vaishnava service, life is service. Итак, сегодня день ухода двух вайшнавов, Шрила Бхактивиданты Бамана Госвами Махараджа и Шрила Бхактивиданты Тривикрама Госвами Махараджа. Мы сейчас находимся на Говардане и будем в течение 3 дней отмечать столетие Шрила Бхактивиданты Бамана Госвами Махараджа и Шрила Бхактивиданты Нараяна Госвами Махараджа. И в течение этих 3 дней мы очень много сказали о славе Шрила Бхактивиданты Бамана Госвами Махараджа. Он родился в Пурва-Бангал, то есть в Восточной Бенгалии. Это земли, которые посвящал сам Чайтанья Махапрабху. Чем они славятся? Какова их особенность? Перед тем, как оставить этот материальный мир, Махапрабху пришел в Восточную Бенгалию, к реке Падме, и оставил там свою прему, свою божественную любовь для одной великой личности, чтобы река Падма передала эту любовь данному вайшнаву. Река спросила Махапрабху: «Господь, а как же я узнаю, что это именно та личность, что это именно тот вайшнав, которому я должна передать ту прему, ту любовь, которую ты оставляешь в моих водах?» Махапрабху сказал реке Падме: «Не переживай.
Когда эта святая личность коснется своими лотосными стопами твоих вод, они естественным образом поднимутся, вздымутся вверх, и ты поймешь, что это именно тот вайшнав, которому я хочу передать свою божественную любовь. Так и произошло, когда народ Мадастакур, а именно он был такой личностью, когда народ Мадастакур пришел к реке Падме и коснулся своими лотосными стопами ее вод, они поднялись, они взмыли вверх и начали бурлить. В это время налетел ветерок. Он подхватил эти капельки воды, смешанные с любовью, с божественной любовью Махапрабху, и понес в определенном направлении. В каком направлении? Как раз-таки в Восточной Бенгалии. И получается, эта территория Восточной Бенгалии, вот именно часть этой территории, где пролетел ветерок с реки Падмы, смешанный с любовью Махапрабху, она благословлена тем, что сама према Махапрабху коснулась этих земель. И поскольку эти земли настолько возвышены, настолько святы, очень многие ученики Шрилы Прабхупады Сарасвати Такура приняли рождение именно там, именно на территории Восточной Бенгалии, там, где ветерок оставил эту божественную любовь Махапрабху. Не исключение Шрилы Бхактивиданта Вамана Гасвами Махарадж. Он тоже родился на территории Восточной Бенгалии, в местечке под названием Кульна. Он родился в необычной, на необычной земле, то есть на земле, которая благословлена любовью Господа Махапрабху. И также он принял рождение не в обычной семье, не в простой семье. Его родители были учениками Шрилы Прабхупады Сарасвати Такура. Как происходит с нами в нашей жизни? Мы рождаемся в материальном мире, живем как все. Потом встречаем вайшнавов, слышим от них о том, насколько редка человеческая жизнь, о необходимости совершать баджан, духовную практику. И тогда постепенно мы с вами вступаем на путь духовности. То есть у нас с вами такой путь. Мы живем материальной жизнью, потом встречаем вайшнавов, осознаем, что нужно совершать духовную практику, и начинаем делать это. Но посмотрите на жизненный путь Шрилы Бхактивиданты Вамана Гасвами Махараджа. Он кардинально отличается от нашего. Он с самого детства, что уж говорить о детстве, он, даже находясь в утробе матери, уже совершал духовную практику. Ведь когда мама почитает просад, пищу, предложенную Господу, ребенок, находясь в ее утробе, тоже вкушает пищу Господа, остатки пищи Господа. Он также слушает харикатху, поскольку мама слушает повествование о Господе. Когда мама кланяется божествам, ребенок тоже, находясь в ее чреве, предлагает поклоны божествам. То есть, находясь еще в утробе матери, ребенок преданных совершает духовную практику. И вот таким ребенком был как раз-таки Шрила Бхактивиданта Вамана Гасвами Махарадж. Еще, находясь в утробе матери, он мог слушать харикатху Шрилы Прабхупады Сарасвати Такура, совершать баджан, духовную практику. Поэтому мы можем понять, что Шрила Бхактивиданта Вамана Гасвами Махарадж далеко не обычная личность. Поскольку его родители были преданными учениками Шрилы Прабхупады Сарасвати Такура, то он вместе с ним совершал парикраму, посещал святые места, совершал там паломничество. Когда ему было 11 лет, он и его родители посетили Навадвипатхаму, чтобы совершить обход святых мест в Навадвипе. И маленький Вамана Гасвами Махарадж, которого тогда звали Сантош, посетив Навадвипу, не захотел возвращаться домой. Всего лишь в возрасте 11 лет. И он настолько не хотел возвращаться домой, он так хотел остаться со Шрилой Прабхупадой, что он спрятался, чтобы его никто не мог найти. Родители искали его, где ребенок, где наш Сантош. Нигде не могли его обнаружить. Тогда они пришли к Прабхупаде Сарасвати и сказали: «Прабхупада, нам кажется, Сантош не хочет возвращаться, потому что он спрятался, и мы не можем нигде его найти». Прабхупада тогда сказал: «Не переживайте, пусть он останется в храме в Навадвипе, и я устрою, чтобы он смог получить обучение в школе». Так маленький Вамана Гасвами Махарадж, которого тогда звали Сантош, остался в храме и начал служить. Как служить? Служить примерно так же, как Нарада служил, как Нарада достиг совершенства. Когда Нарада объяснял Вьясадеву, как он стал настолько возвышенным преданным, он рассказывал о том, что это стало возможно только благодаря служению вайшнавам, вайшнавам по милости святых людей. Потому что маленький Нарада, когда он был еще в детском возрасте, он очень много служил преданным. Также и Вамана Гасвами Махарадж, подобно Нараде Муни. Он тоже с самых юных лет, как только пришел в храм, выполнял очень много служения и для Прабхупады Сарасвати Такуры, и для его учеников. Например, когда было время прасада, время почитания пищи, предложенной Господу, маленький Сантош расстилал асаны, то есть подстилки, на которые могли сесть вайшнавы, клал банановые листья, на которые потом клали прасад, пищу, предложенную Господу, раскладывал для вайшнавов чили, лимон, ставил водичку. А потом, когда вайшнавы почитали пищу, предложенную Господу, он убирал это место. Кроме того, тогда были довольно суровые условия, аскетичные условия, приходилось порой тяжело, и маленький Вамана даже убирал туалеты. Он также стирал одежды,
он убирал дом Прабхупады Сарасвати Такура, то есть он выполнял очень много служения. И благодаря этому он смог обрести милость вайшнавов. Ведь как мы обретаем бхакти? Как желание служить Господу появляется в нашем сердце? По милости святых людей. Когда вайшнавы, когда святые личности довольны нами, когда они проливают милость на нас, очень легко бхакти проявляется в нашем сердце. И поэтому Вамана Гасай Махарадж также говорил про себя, что я обрел бхакти, я обрел возможность преданно служить Господу только по милости вайшнавов, только потому, что я служил им. И он словно воплощение служения вайшнавам. So, Vamana Gosai Maharaj, you know, he whole life he gave to Vaishnava Seva, you know, whole life he gave to Vaishnava Seva. So, Vaishnava Seva, so, one upon a time, you know, he also going to school also, but he's very intelligent, sharp mind. So, he also going to school, studying for his school. But when he went to school, that time only he study. But when coming return to this temple, then what happened? He never study anything. Whole day he'll bring Vaishnava Seva, Guru Seva, Vaishnava Seva. So when this is the, they are telling your language. When class 10 is the coming our India, when coming class 10, there are one board, there is the one board, Pariksha. Exam. They are all their cities, all students, they are giving exam, you know. When exam, but when they gave exam, now the class 10 exam, but he coming number one, you know. Now all the among the all students, he coming first number he came. But if this result, this paper came to Prabhupada, when Prabhupada saw, you know, he saw, oh, he's coming the top of among the all students. And stop the all students. Then Prabhupada calling to Prabhupada before his name is the Santos, you know. But when Prabhupada then come to Prabhupada, then when Prabhupada gave Harinam, then Prabhupada keep his name the Sajan Sevak. You know, Sajan Sevak. What is Sajan Sevak? Among the all Sevak with the service, with the topmost, you know. Sajan will be very good Sevak, with the very good Sevak. Rare is the name and he is the same thing. So, then Prabhupada calling, oh, Sajan Sam, come here. But then you gave this paper, the board paper, but you are failed, you know, you are failed. Not failed, you are failed. So then he telling, who is the always doing Guru Vaishnava Seva? He never became failed. He always lived with a successful, you know. I have believed this thing, who is the always, who the Guru Vaishnava Seva, always is successful. Then Prabhupada became very happy. Telling this board parikya, we are coming fast, you know, we are coming fast, we are this board parikya. So this way, anyhow, what happening, somebody doing some case to Prabhupada, some disciple, that type bad case, they are everybody go to jail, Prabhupada disciple, after Prabhupada, they are going to jail. When in jail, that time only he took Harinam Prabhupada, now we have not Diksha. So before there the rule, very strict rule, who is that not took Diksha, even this Han, if what he making, never from this Han, nobody eating anything from this Han. He had, you know, that without Diksha, only they accept. If somebody Diksha mantra, if he something making, only they accept. But that time, all Prabhupada disciples go to jail. But who is the, you know, who is the making prasad give to them? Then that time, Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj is the inside of a jail. And he is the outside where he gave this mantra, you know, this Gopal mantra, all Diksha mantra he gave. And he gave Diksha mantra, and this is the journey of the secret head. Then what he doing? He cooking for all Prabhupada disciples and going to jail and takes the paper to court, you know. He doing large service of Prabhupada disciples. So all Prabhupada disciples, they are gave to mercy to him, you know. Gave to bless to him, all Vaishnavas. So he got so much of bless to among the all Vaishnavas, you know. So they are telling who is the Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj, he like dictionary of this Gauriya Vaishnavas. If somebody asking where are this from this slope, then somebody calling to Vamana Goswami Maharaj. Why he know all slope? One time he telling,
If I continue 7 day telling slok, you know, I cannot finish it. So when Prabhupada time, you know, when Prabhupada gave one to be small by Prabhupada, there gave some greedy. If somebody is telling one slok, then I give one chocolate. You know, give one chocolate. This way, they are remembering slok. He telling one day I have 5, 10 slok I remember. You know, yeah, 10 slok. So is the whole Gita, Bhagavad. So many slok is the known. So this way is the very, this mind is the very, very sharp mind. You can tell you. Итак, Шрила Бхактивиданта Вамана Гасай Махарадж всю свою жизнь посвятил вайшнава севе, служению вайшнавам. При этом он также ходил в школу, учился там. Но он был настолько разумный, его разум был настолько острым, что ему хватало занятий только в школе. По возвращению в храм он никогда не занимался, он никогда не учил обычные мирские уроки. В храме что он делал? Он только служил вайшнавам, занимался преданным служением. В 10 классе в Индии все сдают очень большой экзамен, итоговый экзамен. Шрила Вамана Госвами Махарадж, благодаря своему блестящему разуму, острому разуму и чудесным познаниям, стал первым. Он сдал этот экзамен лучше всех. Но когда Прабхупада Сарасвати увидел результаты экзамена, он позвал маленького Сантоша Вамана Госвами Махараджа, как тогда его звали, и сказал ему немножечко по-другому. Он сказал, что ты провалил экзамен. Вамана Госвами Махараджа звали сначала Сантош, а потом Шрила Прабхупада дал ему новое имя, назвал его Саджан Севак. Что значит Саджан Севак? Тот, кто служит лучше всех. И действительно, Шрила Вамана Госвами Махарадж полностью отвечал своему имени. Он действительно непревзойденно служил вайшнавам. И Прабхупада позвал маленького Сантоша, Саджан Севака, по-другому, и сказал: «О, Сантош, ты провалил экзамен». Хотя на самом деле он занял первое место. И Вамана Госвами Махарадж, маленький, очень решительно сказал: «Я не верю в это. Я не могу провалить экзамен. Я не верю, что я могу потерпеть неудачу, потому что те, кто служит вайшнавам, никогда не терпят неудачу. У меня есть твердая вера в это». Прабхупада был очень доволен его ответом и сказал: «Да, на самом деле это действительно так. Тот, кто служит вайшнавам, всегда обретает успех в своей жизни. И поэтому экзамен ты тоже сдал первым. На самом деле у тебя лучший результат». Так Саджан Севак Сантош служил вайшнавам. Случилось, что по ложному обвинению многие преданные, почти все ученики Шрилы Бхактивиданта Прабхупады Сарасвати Такура оказались в заключении, в тюрьме. У маленького Сантоша, у маленького Саджан Севака тогда еще не было дикши. У него был только харинам. В то время были довольно строгие правила. Если кто-то, у кого не было дикши, готовил, от него эти подношения никто не принимал. То есть только человек, у которого был и харинам, и дикша, мог готовить, и от него можно было бы читать просад. Если у человека был только харинам, он не мог бы готовить, и другие преданные не принимали подношения, которые приготовлены такой личностью. Почти все ученики Прабхупады были в тюрьме. Кому было готовить для божеств? Кто готовил бы просад? И тогда Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж дал дикша-мантри маленькому Вамане Госвами Махараджу, дал ему браманский шнур, и маленький Вамана Госвами Махарадж как раз-таки занимался этим важным служением. Он, получив дикшу от Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджа, начал готовить подношения, предлагать их, просад относить в тюрьму, также ходил по судебным делам. Поэтому благодаря его такой настойчивости, благодаря его служению огромному, Шрила Прабхупада Сарасвати Такур и другие вайшнавы благословили маленького вайшнава. И его жизнь действительно увенчалась успехом. Его называют энциклопедия Гауди Вайшнава. Шрила Вамана Госвами Махарадж знал огромное количество шлок. Он говорил, что если бы он 7 дней и ночей без остановки цитировал все эти шлоки, все эти стихи из священных писаний, которые он знает, он все равно не смог бы все их перечислить. Настолько была у него несравненная память. Так много стихов он знал. Прабхупада Сарасвати Такур с большой любовью относился к тем, кто изучает стихи из священных писаний. И он говорил: «Выучишь, Сантош, одну шлоку, один стих, я дам тебе сладость». И маленький Сантош, вдохновленный этим, учил каждый день по 5-8 шлок из Гиты, из Бхагаватам. Таким образом, у него был очень острый ум и непревзойденная память. So, Vaman Goswami, one time, Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, yeah? One time he is asking, calling all devotees, and asking one question. And you can give an answer, well, what?
Well, what is the very easy process? You know, very easy process to the please to learn and cut very bhakti, very easy process. What is the definition of bhakti? You know, the asking. All disciples telling so many answers. Oh, sapara anurakti swari, necessary love, affection to love. Somebody telling ananya mamata bhakti mamata prema sangata. No, telling necessary doing one painted bhakti to Lord. Who is bhakti buddha narada, you know, how they are worshiping to Lord. You know, telling anya vilasita sunyam jnana karma anabritam anukullena krishna anusilanam bhakti rutama. Somebody also telling, you know, explain this is the desire any jnana. Kabhar jnana and karma. So we'll be telling so many things. But until then everybody gave answers. Then last then Bhakti Pragyan Kesava Goswami asked Bhavan Goswami Maharaj, what is your opinion? And telling, well, I don't know about any bhakti, you know. I am very foolish person. I don't know what is the bhakti, I don't know. But I know only one thing. If my activities, my Gurudev become pleased. My Gurudev, if please, is the why I did not start learn. How can do happy to learn? And start Radharani. But I know my Gurudev, anyway, my Gurudev is the pleased to my activities. Then I understand my bhakti is successful. Only I know this thing. Oh, when Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj even heard, he becomes so happy. Yes, what are telling is the truth. Why? If you are pleased to learn, how understand? Lord is the pleased to us when the Gurudev and doing mercy to us. Gurudev, please, then you are understand our bhakti is the successful. So this way he doing so many, he doing praise, you know, he doing working in praise. When the praise working one day, what happening? This finger, another time the praise is the maybe, you know, being very iron, doing like this, you know, coming and they're very difficult to praise. So when put paper one time, this finger go to inside and the big iron put this finger, blooding, it coming blooding, you know. Then Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, when he start this thing, then he put embrace to Bhavan Goswami Maharaj and this eyes coming the tear. Why? He's sevak, you know, he just like this, such a sevak, you know, very not telling anything, always doing seva. So sometimes Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, he told, he bring one scale one side, keep the service of Bhavan Goswami Maharaj, another scale, he can keep the all temple, all sevak, you know, this is the sevak service, then you can, this scale is the more heavy to more than another, you know. So he telling, you know, how if your activities Gurudev is the please, Gurudev happiness, then what happened? Then your everything became successful. Then you can understand, okay, Lord is the happy to me. Then Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, when he saw this service, he became so happy to me. Однажды Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж собрал всех преданных и спросил их, как проще всего, какой самый легкий путь, чтобы порадовать Господа, чтобы удовлетворить Его? Что такое вообще бхакти, преданное служение Господу? И преданные давали разные ответы. Кто-то говорил «свапара нуракти ишваре». Бхакти – это развить, это означает развить привязанность к Ишваре, к Верховному Господу. Кто-то говорил «ананья мамата вишну», развить однонаправленность мама, то чувство обладания по отношению к Господу. То есть не просто привязанность, а чувство глубокого обладания Господом и анания, исключительного обладания. Вот Господь мой повелитель, мой владыка. То есть такое чувство, которым обладают Нарада и Удава. Кто-то приводил шлоку «Аня Белаша Ташньям» о чистом преданном служении. Так преданные давали разные ответы. Что же такое бхакти? Как можем мы наилучшим образом быстрее всего удовлетворить Господа, порадовать Его? И в конце Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж спросил Шрилу Бхакти Веданта Вамана Госвами Махараджа, а как думаешь ты, что такое бхакти? Как лучше всего порадовать Господа? Как легче всего удовлетворить Его? И он сказал, я не знаю, что такое бхакти. Я глупый, у меня нет никаких познаний. Я не знаю, кто такие Рада и Кришна. Поэтому как я могу знать, как порадовать их?
если я не знаю их, как я могу понять, что удовлетворить их в наилучшей степени? Поэтому я знаю только то, что если гуру, если духовный учитель доволен, значит, с бхакти все в порядке. И еще до бхакти Прагьяны Кешава Госвами Махарадж был так доволен таким ответом, доволен такой привязанностью, верой в духовного учителя, что сказал радостно: «Да, ты прав». Как мы можем понять, доволен ли Господь нашим служением, доволен ли Он нами? По такому критерию, доволен ли гуру? Если гуру доволен, если гуру, духовный учитель, проливает на вас милость, значит, и Господь доволен. Однажды Шрила Бхактивиданта Вамана Госвами Махарадж работал в издательстве вайшнавских газет. Тогда еще были очень тяжелые печатные станки, которые нужно было поднимать и опускать. То есть набирался текст, станок опускался, текст отпечатывался, нужно было поднимать станок, набирать опять текст и опускать. То есть очень тяжелая физическая работа, очень сложная. И когда Шрила Бхактивиданта Вамана Госвами Махарадж работал за печатным станком над изданием наших Гаудия вайшнавских публикаций, он случайно поранил палец. Его палец попал под этот станок, под этот тяжеленный пресс, и у него потекла кровь. Когда Шрила Бхактивиданта Кешава Госвами Махарадж увидел это, он обнял Шрила Бхактивиданта Вамана Госвами Махараджа и заплакал. Его сердце растаяло от того, насколько его севак, его слуга всегда служит и никогда не ропщет, никогда не жалуется ни на что, всегда продолжает свое служение. Поэтому Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж однажды даже сказал, что если взять весы и на одну чашу весов положить вклад и служение Шрила Бхактивиданта Вамана Госвами Махараджа, а на другую чашу весов положить служение всех остальных преданных, то чаша служения, чаша вклада Шрила Бхактивиданта Вамана Госвами Махараджа перевесит. И мораль всех этих историй, учение, которое мы можем вынести для себя, это важность служения. Важность служения гуру вайшнавам и важность того, чтобы духовный учитель был доволен. Потому что если духовный учитель доволен нами, это означает, что наша жизнь увенчается успехом. Это означает, что Господь также будет доволен нами. And also, you know, sometimes love, you know? Sometimes if he, you know, one time our Bhakti Narayana Goswami Maharaj, Vaman Goswami, Kulugra Maharaj, they went to Jagannath Puri, they established deity. You know, established deity. And he there, they know what happened. This Tota Gopinath, he gave a dream to him. To saw there, put some cloth on me, but this cloth is broken. You know, this is this cloth is not good cloth, is a completely some broken cloth, you know. So, can you give one cloth to me? And he saw this dream, but when Bhavan Goswami Maharaj went to the market and bring some new cloth and take our Tibhikram Goswami Maharaj, Bhavan Goswami Maharaj, Tibhik Narayan Goswami, take everybody, we went to this Tota Gopinath. Then tell Pujari, you can take this cloth and this old cloth you can give to me. You can put this new cloth. And if they put new cloth in the old cloth, then they are rare. That cloth is a broken cloth. No broken cloth. That meaning, Lord, sometime he kept dream to him, you know, but he asked to whom, you know, he is a matter of ordinary person. He is a Radharani, original Lakshmi, this Sati, you know. So, but he have not any shortage, but he asked to whom, if some rare, devotee rare, then only he asked from to him, no? So, like this, when some rice burnt, rice, if they are appearing to deity, he also gave deed, no? They are appearing to burnt rice, they are appearing to him. And sometime, you know, he, many time he went to Bengal, some temple he went. Then he saw this temple, the old temple, but they are not doing very nice service, you know, this deity, no good cloth, they have not sleeping for any bed, and all that. When he take darshan and return, then he gave dream, you know, he gave dream, well, oh, you came and take darshan to me, you saw, what is my situation, how am I staying? So, can for me, you make some bed for me, and some good cloth, you can arrangement for me, then he came and making some bed, good cloth, then he went to the temple and offering to him. So deity also many times he came to the one of the time he never did temple, you know. This Parikrama is the going now, but this time Bhavan Goswami was thinking,
for necessary for that is some new plot. Yeah. New plot. But now coming first in that time is a new cloth is 5,000 rupees, then possible for her Thakur for making her new cloth. But her coming only thinking. Then he saw one old lady, you know, one old lady coming. Hello, Maharaj, you take this money, and for this money, take this money, with this money, you can make some cloth for Betty. You know, he gave. Then Bhavan Goswami was nature, when somebody came, he gave some prasad to his heart. Then he sent some sevak, you can saw where this lady calling to her, I can give some prasad. But he cannot find out the her, where is the disappear. Then you understand Radharani herself, you know, herself, who is the Krishna service doing? And Radharani only can say doing service of Krishna. Then he saw disappear somewhere. They understand, I am thinking that much money I want, but Krishna is the arrange, you know. Krishna is the arrange to this thing. So this way, he doing many, many services. But when he always there, when Gurudev gave order some service, always he the complete engaged there. Always he making some magazine, the publication, some magazine, printing press. But one time his Gurudev Bhakti Prakyan says, hold your here, you know. If you always stay here, Mahapasibu preaching, you know. You're not going like this one, lady always, we are staying this prayer. So we are preaching, then he gave order, then he went order, then he is telling, I am order of Gurudev, I go out of temple, meaning never I am from the temple, meaning whole life I am preaching, whole life preaching. And when he went to preaching, he telling, you know, that time he preaching very going to village, they are not Latin, not bathroom. If they go to Latin bathroom, go to outside. Still now, let's put some arrested water, some part go to outside. And if take the shower, they are not any, you know, they are one pond. This pond, they are to shower in the pond, you know. And very hard, and they are, Bengali mostly, they are eating meat and fish. When they are going, take this bedding, this bed, and this all part, with all part, they are going, taking. Why they are eating meat and fish and this part they cannot use. So this way they are cooking with how many people coming for everybody. They are arranged to prasad to everybody. Hardly he going to village and he to preaching. So now we saw when go Navadvipa Parikrama, many, many people coming. Why? They are doing very hard preaching they are doing. Hard preaching they are doing. So coming thousand people coming. This is Okay. Однажды Шрила Бхактивиданта Нарайана Гасайя Махарадж, Шрила Бхактивиданта Вамана Гасайя Махарадж, Шрила Бхактивиданта Трикрама Гасайя Махарадж поехали в Пури, чтобы установить божества. И там они остановились. И тогда Тота Гопинатха, божество Тота Гопинатха, пришел во сне к Шриле Бхактивиданте Вамане Гасайя Махараджу и пожаловался. Он сказал, моя одежда совсем износилась, на ней уже дырки. Пожалуйста, мог бы ты организовать для меня хорошую одежду, новую качественную ткань. Тогда Шрила Бхактивиданта Вамана Гасайя Махарадж после этого сна пошел на рынок, купил хорошую ткань, новую ткань для Тота Гопинатха, и затем вместе с Шрилой Трикрамой Гасайя Махараджем и Шрилой Бхактивидантой Нараяной Гасайя Махараджи они отправились все втроем в храм Тота Гопинатха. Они отдали Пуджаре, священнослужителю, новую одежду, попросили, чтобы старую отдали им, как просад от Господа. И когда Пуджари отдал старую ткань, Шрила Бхактивиданта Вамана Гасайя Махарадж увидел, что действительно там есть дырочка. Она уже износилась. И оказалось, что сон, который Тота Гопинатха даровал ему, был не просто плодом воображения, это был настоящий сон. Тота Гопинатха действительно жаловался, потому что ткань у него уже была изношенная. То есть Господь такие очень близкие отношения, доверительные были между Шрила Бхактивидантой Ваманой Гасайя Махараджем и Господом, что он сам приходил к нему во сне и просил сделать для меня то либо иное служение. Как же получалось, что у Господа изношена одежда? Ведь его вечная спутница, его энергия, шакти — это Шримати Радарани, изначальная Лакшми, богиня процветания.
как же может быть, что у Господа одежда в дырках? Это такая лила, которая проявляет славу преданных, проявляет любовь Господа к его преданным. Если ему что-то и нужно, если он и просит какого-либо служения только от своих преданных. Также Господь периодически жаловался Шри Бхактивинанте Вамани Гасай Махараджу, если ему предлагали подгорелый рис. Он непременно жаловался. А вот мне предложили рис подгорелый. Кроме того, в Бенгале произошла следующая история. Шрила Бхактивинанта Вамана Гасай Махарадж открывал там очень много храмов. И также были старые храмы, где недостаточно хорошо служили Господу. Например, где у божеств были уже старые одежды, где не было кроватки для божеств, они не отдыхали должным образом. И однажды, когда Шрила Бхактивинанта Вамана Гасай Махарадж пришел в такой храм, получил даршан божества, затем божество тоже пришло к нему во сне и пожаловалось. «Ну, ты же получил мой даршан», — сказал Господь. «Ну, ты же видишь, в каком я положении, в каком я бедственном состоянии. Пожалуйста, организуй для меня хорошие одежды, чтобы у меня были нормальные одеяния, качественные. Организуй для меня кроватку, чтобы я смог спать. Сможешь ли ты для меня это сделать?» И тогда Шрила Бхактивинанта Вамана Гасай Махарадж все это устроил. И хорошие качественные одежды для божеств, и кроватку, чтобы Господь мог отдыхать. Так много-много раз божества приходили к Шриле Бхактивиданте Вамани Гасай Махараджу и просили его о служении, потому что его любовь к Господу привлекала самого Всевышнего, и он просил сделать те или иные действия для него. Еще одна интересная история произошла во время парикрамы в Навадвипе, паломничества по Навадвипе. Шрила Бхактивиданта Вамана Гасай Махарадж хотел поднести божествам новые одежды, но это стоило просто непомерных денег по тем временам, около 5000 рупий, целое состояние. И Шрила Бхактивиданта Вамана Гасай Махарадж думал, где же я возьму такое состояние, где я возьму такую сумму денег. И тогда одна почтенная женщина уже в преклонном возрасте пришла и дала одежду, сказала, пришла и дала деньги. Сказала, возьмите, пожалуйста, купите одежду божества на эти деньги. И Шрила Бхактивиданта Вамана Гасай Махарадж, когда кто-то давал пожертвования, всегда взамен давал прасад, какие-то угощения от божеств. И Шрила Бхактивиданта Вамана Гасай Махарадж позвал своего сывака, слугу, сказал, вот женщина сейчас приходила, дала пожертвование, пожалуйста, найдите ее, я хочу угостить ее прасадом, пищей, которая была предложена Господу. Но внезапно женщина просто как сквозь землю провалилась. Она внезапно была и тут же исчезла, нигде не могли ее найти. И поскольку она так необычно появилась и так внезапно необычно исчезла, Шрила Бхактивиданта Вамана Гасай Махарадж понял, что это была необычная женщина, а в ее облике приходила сама Шримати Радарани. Ведь кто воздает служение Верховному Господу Шри Кришне? Шримати Радарани служит ему. Поэтому, когда нужны были деньги для служения божествам, кто это устроил? Кришна устроил. Сама Шримати Радарани позаботилась о том, чтобы у божеств, у Кришны были новые красивые одеяния. Еще одна интересная история следующая. Гурудев дал указание Шриле Бхактивиданте Вамани Гасай Махарадж заниматься публикациями, то есть работать за печатным станком, чтобы наши издания Гауди Вайшнавов распространялись. И Ачарья Кешари Шрила Бхактивиданте Кешава Гасай Махарадж однажды сказал Шриле Вамани Гасай Махарадж, что ты постоянно здесь, постоянно за печатным станком, постоянно в храме, проповедовал бы лучше. Ты просто как Баху, как женщина, то есть, которая дома сидит, занимается домашними делами, никуда не выходит. Займись уже проповедью, хватит как женщина сидеть постоянно в храме. И вот следуя такому как бы полушутливому указанию Шрила Бхактивиданте Кешава Гасай Махараджа, Шрила Бхактивиданта Вамана Гасай Махарадж начал проповедовать широко, то есть вышел за пределы храма. И где он проповедовал? В Бенгалии, в очень суровых условиях, в деревнях, где не было никаких удобств, где, чтобы справить нужду, приходилось выходить за пределы дома, брать с собой воду для омовения, затем омываться в пруду, где в холодное время года, естественно, тоже было холодно. Кроме того, в Бенгалии очень многие жители едят рыбу и мясо, поэтому те кастрюли, те горшки, которые есть у них, использовать нельзя, ведь они готовят там не вегетарианские подношения. Поэтому Шрила Бхактивиданта Вамана Гасай Махарадж всю посуду, которая была нужна, носил с собой на своей голове, перемещаясь от места к месту, чтобы именно в этой, в чистой посуде, где не готовят, где преданные, естественно, не готовили рыбу, мясо, они бы могли готовить чистые подношения для Господа. И он готовил прасад угощения для всех, не только для себя. Для всех местных жителей он готовил угощение, чтобы они могли почитать прасад Господа. И так в этих тяжелых условиях он проповедовал. И благодаря его колоссальным усилиям, титаническим усилиям, в Навадвипу, на парикраму, на паломничество приезжало очень много людей, привлекаясь его широкой проповедью.
So Bhavan Gosai Maharaj, you know, when he gave Harinam, when he gave to somebody Harinam, then he telling, you try to chanting minimum 16 round. You can start from 16 round. But you try slowly increase your Naam. Try until you go to 1 lakh Harinam. So when he gave Harinam, he telling, try to. Minimum you can chant this 16 round. So Bhavan Gosai Maharaj, you know, before sunset, you know, he took prasad and very earlier he wake up and he try chanting 1 lakh every day, chanting to 1 lakh Naam every day, you know, and when chanting this finger completely staying like this. So when he actually left this body also, this finger also stayed like this. Why? Always keep not like this, keep the finger. Very strict like this finger. And chanting, every day chanting all Harinams. And he publication so many scriptures. And he have chanting this holy name, very nishta, you know, so much one-pointed, he doing bhajan. So he have, he is the established so many temples, and he have so many brahmachari also among the all Gaudiya Math. How many disciples, you know, but Bhavan Gosai Maharaj, so many disciples, and also Grihastha, also brahmachari, so many brahmachari, so many temples. So this way is the whole life. When he went to preaching, and staying very simple and simple devotee house, you know. Where I have this house, no, I need toilet. He went to outside, he go to toilet for passing the stool. So this way, he is the staying very simple house and very rich person house to stay. And he called wall, he preaching. Even he also liberated, this is the material person. Even he is liberated to some ghost also, you know. So many ghosts he also liberated. Our India, one ghost, he cast some brahmachari, you know, he gave so many problems. Then he asked him, how you can be liberated? Well, if your Gurudev Charanamrita you can give, then I can be liberated. Last he gave this Charanamrita of this Gurudev, he became liberated. So this way he liberated also human being, he also liberated so many ghosts also. Many ghosts he also liberated, and he also gave marriage to some ghosts also, you know. He went to some working, went to very night time, there some big forest, that time some go, they are going some band party music, then, you know, and they are calling to Bhavan Gosai Maharaj, what happening, when some party coming, you know, going to a village, this lady, the girl, also this husband, going to another place for marriage, that time coming to thunderbolt, he fell down. That time everybody died, that everybody became ghost. So when Bhavan Gosai Maharaj coming night time in the forest, you know, they are known he's the Vaishnavas. Well, can you give marriage to our son and his daughter? He also gave marriage, and he gave some fruit also. Well, this fruit is the oxygen, but this oxygen is not available, this fruit. They are also gave this fruit also, he presented. So he gave marriage to some ghost and liberated so many ghosts also. Когда Шрила Бхактивиданта Вамана Гасвами Махарадж давал кому-то посвящение Харинам, он просил повторять минимум 16 кругов, то есть это то, с чего мы начинаем. Но постепенно увеличивать это количество до 1 лакха, до 64 кругов. И он сам являл прекрасный пример твердой веры нищих в Харинам, святое имя. Он принимал просад очень рано, до захода солнца последний раз. Рано отходил ко сну, рано просыпался и каждый день вычитывал минимум 1 лакх, 64 круга святого имени. И поскольку он всегда был погружен в Харинам, воспевание святого имени на четках, а как мы воспеваем святое имя? У нас указательный палец прямо выпрямлен, то есть мы повторяем святое имя, указательный палец у нас вне мешочка для четок выпрямлен. То даже когда Шрила Бхактивиданта Вамана Гасвами Махарадж оставил тело, его указательный палец остался в таком же положении, вытянут вперед. Поскольку он всю жизнь повторял святое имя, и даже после того, как он покинул этот мир, его рука осталась в таком же положении, как бы как знак приверженности, твердой веры в святое имя. У него была очень
твердая вера в Святое Имя. Он выполнил очень много служения, помог издать очень много священных трудов, очень много публикаций на духовные темы. Он совершал очень сильный баджан, очень сильную духовную практику. Установил, основал много храмов и привлек очень-очень много брамачари. Если мы будем смотреть на разные храмы, сколько там брамачари, сколько там священнослужителей, очень большой вклад внес Шрила Бхактивиданта Вамана Махарадж. Он привлек людей, он привлек разных молодых людей, чтобы они оставались в храмах и служили там. И также он давал посвящение грехастхам, то есть семейным людям. Всю свою жизнь он посвятил проповеди, то есть одаривая благом и отреченных людей, кто принял обет безбрачия, и тех, кто жил семейной жизнью. При этом, когда он проповедовал, он где останавливался? Останавливался в домах простых людей. Он сам жил всегда просто и останавливался в домах простых людей, где все удобства были на улице, и нужно было жить очень аскетично. И так он проповедовал широко и одаривал благом людей, но не только людей. Он также даровал свои милости призракам. Например, один брамачари однажды столкнулся с призраком, стал его жертвой и спросил призрака: «Как мне освободиться от тебя? Что нужно сделать, чтобы ты достиг освобождения и перестал тревожить меня?» И призрак сказал: «Мне нужна чаринамрита, твоего гурудева, то есть вода, которую омывали лотосные стопы Шрилы Бхактивиданта Вамана Госвами Махараджа». И когда этому призраку дали эту воду со стоп Шрилы Бхактивиданта Вамана Госвами Махараджа, он действительно обрел освобождение, оставил этого брамачари в покое. Также Шрила Бхактивиданта Вамана Госвами Махарадж не только освобождал призраков, он еще и свадьбы их устраивал. Например, однажды он увидел ночью в лесу огромную группу каких-то существ, похожих на людей. Это все были призраки. Как такое большое количество призраков возникло? Когда двигалась свадебная процессия мужчины, жениха и невесты, то разразилась гроза, и гром убил всех этих людей, и они все стали призраками. И вот они попросили Шрилу Бхактивиданта Вамана Госвами Махараджа: «Мог бы ты устроить свадьбу между нами?» И Шрила Бхактивиданта Вамана Госвами Махараджа устроил свадьбу, провел свадьбу даже для призраков. Тогда была большая процессия, даже фрукты не по сезону. То есть очень милостиво он относился ко всем живым существам, не только к людям, даже к призракам. Yes, ma'am. Hey, listen. Yes. I like this. Hari Bol. Hare Krishna. Hare Krishna. Oh, Hare Krishna. Okay. Okay, today is our okay, Ananda Mohana Da Lalita Sundari Krishna Kaviniti Jai. And then your health is okay, Harsha? Your health okay? Induleka? Induleka, Lili, как у вас? Now better. Okay. Nayanamani Manjari ki jai, Sanatana Prabhu ki jai, Ananga Mohana Prabhu ki jai, and Ananga Mohini ki jai, Induleka ki jai, and Ananda Pradayini ki jai, and Radharamana Prabhu ki jai, Induleka ki jai, Dayanidhi ki jai, Amala Krishna ki, Vrindavana Das ki, and kya? Asus Narayan ki jai, Jasudanandan, Annapurna ki jai, Bhanu Dulari ki jai, Asim Krishna Das ki jai, Jasudanandan, Annapurna ki jai. And who is this? Prachandranand. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hari Hari. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Bol, Hare Bol,
Haribol, Gaur Brahmanande. Hai, hai, bol. Shila Gurudev ki jai, Shila Prabhupada ki jai. Radha Napurti ji ki jai. Ram Sundar, Prabhu, Radha, Radhika. Kahai? Amal Krishna Prabhu. And Amal Krishna Prabhu, who is with you? Amal Krishna Prabhu, kto s vami? Jai Gurudev. Yugal Kishore. Jugal Kishore Prabhu ki jai. Hari Krishna, Hari Nagna.